Давайте откроем, пожалуйста, Псалом 135. Псалом 135. Сегодня мы будем благодарить Бога полностью. Сегодня мы будем благодарить Бога. Целый день сегодня будем только благодарить Бога. Я хочу ободрить вас. В этом месяце, не только в этом месяце, каждый день, если вы хотите благодарить Бога, вы, конечно, можете благодарить Бога, как вы умеете и так далее, но Псалтирь, это есть особая книга. Псалтирь есть книга, которая рассказывает и описывает жизнь человека, кто получил Божье откровение, обхваление, поклонение и благодарение Богу, чем кто-нибудь другой, кто жил здесь на земле. Его откровение больше, чем откровение любого аквале. И поэтому его псалмы там больше, чем другие псалмы в Библии. И псалмы многие люди не понимают часто. Однако там описывается, что человек делает в разных жизненных ситуациях. Мы видим переживание Давида в основном, когда его окружают враги. Что он делает? Иногда мы видим человеческую реакцию. Вы не слушаете сейчас, потом вы будете задавать вопросы. Почему Псалтирь такой? Поэтому слушайте, чтобы вам не придется задавать вопросы. Хорошо? Иногда мы видим его человеческую реакцию. Когда он говорит: Господи, уничтожай моих врагов. Убей их. Пускай они спят и не станут больше. И мы говорим: Иисус же говорит: благослови врагов. Почему он говорит: убей моих врагов? Это же противоречие. Человек, который говорит, что это противоречие, это всего лишь из-за того, что он не понимает. Суд, Псалма. Бог в псалмах говорит нам не только его слова. Бог показывает нам человеческую реакцию на разные жизненные обстоятельства и ситуации. Мы видим человеческую реакцию Давида. Потом мы видим его молитву Богу. Потом мы видим ответ Бога на его просьбу. Потом мы видим суд Божий. То есть мы видим, в Псалтире видим себя, как мы часто реагируем, даже не замечая то, что мы говорим. Беда, проблема. А потом мы видим, как нужно делать, как нужно реагировать. Поэтому, но в основном в Псалтире мы видим, как этот человек восхваляет Бога и описывает могущество Бога. Как он поклоняется Богу. И как он признается Богу в любви. Братья и сестры, в этом месяце, когда мы призваны благодарить и хвалить и поклоняться Богу, псалмы помогут нам это делать. Поэтому примите решение у себя в сердце. Каждый день, прежде чем уйти из дома, или прежде чем спать после работы, открыть любой псалом. И я буду сегодня открыть псалом, и вместе с вами мы научимся молиться по псалмам. Аминь. Это человек, у кого опухоль в груди. Я уже сказал раньше. Левой груди. Начните благодарить Бога за исцеление. Просто благодарите его. Бог исцеляет на этой неделе полностью. Когда вы берете псалом, есть некоторые вещи, которые он говорит: убей своих врагов, моих врагов. Ты не скажешь, что убей моих врагов. Ты говоришь: Господь, я благодарю тебя, что ты разберешься с моими врагами. Благослови. И так далее. Мы будем сейчас это делать. Особенно есть псалмы, которые хвали и прославление Божие, допустим, после 132 псалмов, 132 и дальше.
постаном хвале поклонение. Можно считать любой из них. И до этого, любой псалом вообще, в каждом псалме есть слово о прославлении Бога, о хвале Богу. Каждом. Серьезно. Если даже весь псалом говорит о чем-то другом, в конце вы видите аллилуйя или слава Богу. Аминь. Так что в каждом псалме есть прославление. Мы будем в основном упражняться в этом сегодня. Давайте будем считать вместе с вами 135 псалом. Я буду считать слова эти приложения, а вы будете говорить второе приложение. Хорошо? Я считаю первое приложение в одном стихе, а вы закончиваете. Ибо вовек милость его. Но не только повторяйте, но хором, но размышляйте над словами, которые я буду читать. Вы тоже смотрите в свою Библию. Вы будете говорить, ибо вовек милость его. Славьте Господа, ибо он благ. Славьте Бога богов, ибо вовек милость его. Славьте Господа господствующий. Того, который один творит чудеса великие. Который сотворил небеса премудро. Утвердил землю на водах. Сотворил светила великие. Солнце для управления днем. Луну и звезды для управления ночью. Поразил Египта в первенстве его. И вывел Израиля из среды его. Рукою крепкою и мейсею простертую. Разделил Черное море. И провел Израиля посреди его. И низвергл фараона и войска его в море черном. Провел народ свой через пустыню. Поразил царей великих. И убил царей сильных. Сигона, царя Аморейского. И Ога, царя Васанского. И отдал землю их в наследие. Наследие Израилю, рабу своему. Вспомнил нас в унижении нашем. И избавил нас от врагов наших. Дает пищу всякой плоти. Славьте Бога небес. Милость его. Аллилуйя. Сегодня я хочу дать вам принцип. Я хочу сначала объяснить вам, что тут происходит. В этом псалме. Здесь это не просто рассказ об Израиле. Это касается тебе. Это изменит тебя сегодня. Это поможет тебе достучиться до Бога. Да. Если вы посмотрите тщательно, вы увидите 3 разделения в этом псалме. Хотя в каждом, после каждого стиха, ибо вовек милость его. Но если посмотрите тщательно, она разделена на 3 части. Первая часть, с 1 стиха по 9 стиха, мы видим, что тут он благодарил Бога за то, что Бог сотворил для них раньше, за Израиля, за его предков. Вернее, первая часть говорит о величии Бога. Славьте Господа, ибо он благ, ибо вовек милость его. Славьте Бога богов, он Бог богов, он Господь господствующий, и так далее, и так далее. О величии Бога. Это первая часть. Когда вы прославляете Бога, хвалите Бога, поклоняетесь Бога, необходимо иметь эти 3 части, которые он говорит. Он говорит о величии Бога, а потом он начал перечислять те чудеса, которые Бог творил в его предке и в его народе.
И все чудеса, которые он мог помнить, он перечисляет из каждого благодарит Бога. Это вторая часть. И третья часть, он говорит, Господь, он благодарит Бога за то, что Бог делает сейчас. И за то, что Бог будет делать на будущее. Это третья часть. Также и ты. В этом месяце, когда мы благодарим, хвалим и поклоняемся Господу, важно, чтобы каждый день ты умел своими словами на русском языке посмотреть на Бога и рассказать Ему, насколько Он благ, и насколько Он велик, и насколько ты воспринимаешь Его, насколько ты благодарен Ему, насколько, допустим, если ребенок говорит папе, что папа, я рад, что ты такой щедрый. Я благодарю тебя, папа, что ты всегда приносишь нам что кушать домой. Папе будет приятно, что ребенок замечает это. Молодец, ребенок, молодец. Ты будешь рад. То есть ты тоже должен осознать Бога. Какой Он, каким ты Его воспринимаешь. Как ты Его воспринимаешь? Говори Ему об этом. Это первая часть, когда ты говоришь Ему о Его величии. Какой Он прекрасный. Я тебе. А потом благодари Его за все чудеса, которые Он когда-нибудь делал для тебя. Допустим, если кто-то в прошлом году, такое время, у кого-то умер муж. Так сегодня она встает, или он, и начинает плакать. Или рыдать и говорит, воспоминания. И люди подходят к нему и говорят, почему ты плачешь? Он говорит, в такое же время в прошлом году моя муж умер, или сын умер, или дочка умерла. Люди начнут успокаивать ее. Сочувствовать. Что действительно, ничего не плакать и так далее. Правда? Но если кто-то тоже скажет, встал утром и говорит, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Что с тобой случилось? Он говорит, в прошлом году, такое же время, мой сын родился. Или у меня внук родился. Или мой сын, моя дочка вышла замуж. Такое же время. Он говорит, больницу надо его, поэтому ты прыгаешь. Вышел замуж, уже год, как они живут, как? Вышли замуж, что? Слава Богу, а что, чего? Чего из-за этого прыгать и устраивать и срывать сюда? Люди не понимают. Люди больше понимают, люди больше воспринимают скорбь, пляж. Больше, чем они воспринимают благодарение Бога. Не понимаете меня? Ты не должен быть такой. У тебя другой менталитет должен быть. Не плакать воспоминания плохих, что было в прошлом году. А сейчас воспоминать каждое, что было такое же время хорошее. И начинать прыгать благодарить Бога за это, что было. Или смотреть назад в январь. Господь, январь чуть не попал под машиной. Слава тебе, Господь. Я еще жив сегодня. Слава тебе, Господь. Я был в самолете или в трамвае, чуть не попал в аварию. Слава тебе, Господь. Слава тебе. Ты говоришь, ты не попал. Уже тогда благодари Бога, что еще живет. Нет, сейчас ты не попал. Благодари. Вечно благодари. Вот что о чем это учит нас. Вроде бы Бог освободил Израиля. Давно, фараон уже умер. Чего он еще говорит об этом? Какое отношение к нему это имеет? Но Бог говорит, что поставьте памятник. Поставьте памятник об этом. Чтобы это было в хвале во всех ваших родов. Поставь себе памятник. А все то, что Бог тебе делает хорошее. И научись благодарить Бога за это, пока ты не умрешь. Это вторая часть этого псалма. Третья часть, он говорит о Богу, о том, что Бог делает сейчас. Господь, ветер дует, и я имею возможность дышать. Ты говоришь, зачем
Глупость какая-то. Благодарю Бога, что я дышу. Ты жив, но порядка вещей дышал. Нет, это не порядка вещей. Иди в реанимацию. Посмотришь, что люди живут, но не могут дышать сами собой. Надо аппарат. А ты дышишь и работаешь, и ходишь, даже не замешаешь это. Ты поднимаешься утром, ты поднял свою руку, свою ногу, и она работает. Солнце светит, зеленый на улице. Господи, я благодарю тебя, да. Но зачем благодарить? Все наслаждаются солнцем, но все умеют солнце. Но ты не все. Пускай остальные будут неблагодарны, но ты замешаешь это. Ты благодарен за это. И третье, за то, что он, третье, это то, что мы говорим, за то, что он делает сейчас, и то, что он будет делать. Если у тебя есть проблемы, благодари Бога за него, что он пошлет ответы на эти все труда, проблемы и обстоятельства. Начни сейчас уже благодарить. 3 вещи. Восхвалять и благодарить Бога о его величии. В этом стихе мы видим это, в этой псалме. Благодарим Бога о том, что он делал за нас. За то, что он делает сейчас и будет делать за меня и для меня. Аминь. Потому что люди все спят сейчас, сегодня утром почему-то. Я попрошу вас все встать, и мы будем практиковать, и не будем слушать проповедь, будем только упражняться. Аллилуйя! Откройте свой салон перед собой. Не положите Библию, наоборот, откройте Библию. Если вы здесь первый раз, вы не привыкли к этому, но делайте, как вы умеете. Молитесь, как вы умеете. Хорошо? Мы будем быстренько. Славьте Господа, ибо Он благ, ибо вовек милостиво. Здесь первый стих. И второй стих тот же самый. Давайте сначала начнем с первого стиха. Он говорит, славьте Господа, ибо Он благ. Благ значит, ибо Он хорош. Аминь. Кто знает, что Бог в его жизни был хорошо к нему. Бог очень хорош ко мне. Братья и сестры, мои одногодники, как это, ровесники, с которыми я рос, они то танцуют в дискотеку в 30 лет сейчас, то продает на базаре или что-то. Он мне оттуда вытащил. Спас меня. Я был страшным грешником. Он омыл меня. У меня были привычки дурацкие очень много. Он освободил меня, никакой теперь нету. Он почему-то поставил меня еще его служителем. Каждый день он меня разбудит. Он меня использует, чтобы благословить кого-то. Может быть, не все то, что я бы хотел, я имею пока, но он во многом, я был хорошо ко мне. Во всем был хорошо ко мне. Благ ко мне. Я здесь среди вас, я радуюсь. Это благость Божия. Это Он меня привел сюда. Ты можешь перечислять много чего хорошего Бог делает для тебя. Поэтому Он говорит, славьте Господа, ибо Он благ. Давайте будем это делать сейчас. Подними свои руки и говорит, Господь, благодарю Тебя за это моей жизни. Перечисляй в твоей жизни вещи, за которые Бог был хорошо к тебе. За которые Бог был хорош к тебе. И благодари Его за это. За свою семью, Он тебе дал жену. Он тебе дал мужа. Он тебе дал детей. Благодари Бога за это конкретно. Открой свои уста, благодари. Своими словами. Дай Ему знать, что ты признателен Ему. Дай Ему знать, что ты благодарен Дитё. Назови некоторые вещи твоей жизни. Перечисляй. Что, Господь, за это спасибо Тебе. Славу Тебе. Во имя Иисуса Христа. Господь, я благодарю Тебя за мою жизнь. Я благодарю Тебя, Господь, что я мог бы уже давно умер. Но Ты был благ ко мне. Ты спас меня. Спас мою душу. Слава Тебе, Господь. Благодарю Тебя, Господь, что Ты омыл меня и простил все мои грехи. Я мог бы быть в больнице сейчас, но я здесь. Слава Тебе, мой Бог. Я встал утром, я вижу солнце, я не слепой. Слава Тебе, Господь.
я могу говорить, я могу дышать. Халабабахи, сакатабаба, йолонт. Я благодарю Тебя за Твою благость в моей жизни. Слава Тебе, Господь, что Ты убрал всех врагов с моей спины. Слава Тебе. Слава Тебе за все ситуации, которые Ты устраиваешь в моей жизни. Благодарю. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Второй стих говорит. Славьте Бога богов, ибо вовек милость Его. Что это значит? Богов богов, Бог богов, славьте Бога богов. И третий стих, славьте Господа господствующий. Это Бог богов. Неужели Бог признает, что еще есть какие-то боги? То, что Бог говорит здесь, это то, что в каждой жизни у вас и у меня был какой-то Бог раньше, какой-то идол, маленький Бог. Кумир. Правда? Который не был Богом, но который мы поклонялись, как бы Богу поклонялись. Мы это не говорили, что поклонялись Его. Мы так не говорили, но мы жили ради этих вещей. Они были те боги и те идолов. В этом мире есть много идолов. Материализм. Гонение за долларов, за зеленых. Это Бог, который правит людей и управляет их так. Но Библия говорит, что славьте Бога, богов, который больше, чем все. Ты теперь познал Бога настоящего. Тебе не придется, или не понадобится славить богам или идолам. Ты получил освобождение от богов разных. Он Бог богов. Он над всякими вещами, которые другие контролируют. Он Господь господствующий. Когда мы принимаем Иисуса, мы говорим, ты мой Господь. Будь господином моей жизни. Это значит, ты властвуй надо мной. Чтобы деньги не властвовали надо мной. Чтобы человек не властвовал надо мной. Ни был моим Богом. Ни мой муж, ни моя жена. Ты мой Бог. Ты мой Господь. Я под тобой. Я не поклоняюсь кумиру или идолам. Вот за то, что Бог тебя освободил, таким образом, чтобы познать Его и не служить идолам. Он Бог богов, Он Господь господствующий. Поэтому благодари Его, славь Его, что Он есть все в твоей жизни, что Он есть номер один, что Он больше все. Давайте благодарим Бога за это. За то, что Он больше моих проблем. Иногда проблемы господствуют в жизни людей. Но я благодарю Тебя, Господь, что Ты больше моих проблем. Ты Господь над моими проблемами. Ты Господь над моими заботами. Ты Господь над все проблемы, которые в жизни с этой церкви. Ты Господь моей жизни. Ты есть Бог над моими проблемами, над моими богами, над моими личными желаниями. Ты есть Бог над ними. Я благодарю Тебя, что Ты познал меня, и что Ты призвал меня, чтобы Тебя познать. Я благодарю Тебя, Господь. Я славлю Тебя. Даю Тебе благодарение, что Ты Бог богов, что Ты царь царей, что никакой чужой Бог не имеет власть надо мной, никакой чужой идол меня не управляет, не руководит по жизни. Благодарю Тебя, Господь, что я не служу идолам. Благодарю Тебя, что Тебе одному служу. Слава Тебе, Господь. Я благодарю Тебя, что ничего не господствует надо мною. Слава Тебе, Господь, что ничего не господствует надо мною. Ты господствуешь надо мною. Ты есть мой Спаситель. Ты есть мой Искупитель. Слава Тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Теперь вторая вещь. 4 стиха. Того, который один творит великие чудеса. Видите, уже переходим к тем, что Он делает. Сначала мы говорим о том, что Он есть. Теперь переходим на то, что Он делает. Он творит великие чудеса. А потом здесь перечисляется, какие великие чудеса Он сотворит уже, которые в сознании Давида. Он говорит, 6 стиха, утвердил землю на вода. Не только то, что Бог делает для него, а то, что я могу видеть.
Видите? Я вижу, что облако там стоит. И не падает на нас. Он утвердил его. Слава тебе за это. То есть он видит все это, говорит, утверди землю на вода. Слава тебе. Милость твоя. Сотвори светила великие. Иногда мы не задумываемся об этом. Если бы не будет солнца, не будет луна и так далее, полностью тьма. Но и мы не в этом. Слава тебе, Господь, за это. То есть за то, что он видит, что Бог делает натуральный, он благодарит Бога за это. А потом переходит на то, луну, солнце, звезды и так далее. А потом поразил Египет, первенца. Уже конкретные чудеса, которые он делает для них, для его нации, для его народа, для его предков. Бог творит великие чудеса. Поразил Египет. Бог тоже в твоей жизни сотворил много чего. У тебя тоже бил твой Египет, правда? Алло? Бил ли у тебя твой Египет или нет? Египет – это все то, что ты жил, чем то, что ты жил, где ты жил до познания Бога. До того, как ты нашел мир, болото мира. Но это был твой Египет. Вот почему не благодарить Господа за твой Египет, что он тебя вырвал оттуда. Кто из вас, когда вы отвели прийти к Богу, или приходили первый раз, и то почувствовал, что была борьба, что что-то оставался в миру и так далее. Египет не хотел опускать никого. И твой Египет тоже тебя не хочет опустить. Но все равно Бог вырвал тебя сильной рукой. За это надо благодарить Бога. А потом говорит, вывел Израиль среди его, так? Рукой крепкой, так. Раздели Черное море так, то есть рукой крепкой, провел Израиль посреди его так, низвел фараон, это все то, что он делает, чтобы освободить его. У тебя тоже есть эти чудеса, которые Бог делает тебе. Сколько попытки уйти или отвести тебя в сторону. Прошел. А потом 16 стих, провел народ свой через пустыню. Разве у тебя нету своей пустыни? Wilderness. Разве у тебя нету своего wilderness? Пустыня. Все мы, когда мы освобождаемся от Египта, Бог, мы проходим все через пустыню. Теперь ответьте мне на один вопрос. Кто из вас знает, что не все люди, которые вошли и входят в пустыню, выходят из пустыни? Кто знает это? Что не все, кто входит в пустыню, выходит оттуда? Кто знает? Что некоторые погибают в пустыне и отпадают. Но ты еще здесь. Сколько пустынь ты уже прошел? Поэтому завтра, когда ты будешь читать свою Библию, подумай, не просто читай Псалом, Израиль, а потом закрыть, и все, идти домой. Нет, за каждый из них возьми, примени это к себе и благодари Бога конкретно за это в твоей жизни. Вы слышите меня? Вот все то, что Бог уже делал. За все это благодарим Господа, что Он поразил царей. Много царей восстали на вас. Один царь был, который ошиб пройти мимо алкоголя. Я раньше был зависим от него. Испытание. Это был такой большой царь для тебя. Не выдержу, не поражу его. А Бог тебя правил через это. Другой царь, кого Бог поразил для тебя, это может быть прелюбодеяние или блуд. Я раньше этим страшно занимался. Я говорю, потом сейчас, Бог меня провел через это. Я раньше так курил, но, а потом искушение, а потом очень курить, и тут Бог тебя провел. Есть цари, кого Бог уничтожил ради тебя. За это надо благодарить Бога. Убил царей сыны, 19 стих, Сигона. Назови их курение. Или цари это вещи, которые после того, как ты уже спасся, ты уже вышел из Египта.
Из пустыни одишь, на пустыне, или через пустыню. Цари — это те посторонние вещи, которые хотели тебя дергать, остановить. Искушения, которые тебя отвлекают после того, как ты получишь спасение. Послушайте, после того, как ты получишь спасение, ты ходишь с Богом, и вроде бы ты даже не страдал от этого раньше. И тут бакс, какое-то искушение в сторону. То есть те вещи, которые тебя хотели отвести от Бога, отклонить от пути истины. Это есть те цари. Вы поняли? Назови их, вспомни. Ты бы упал там, ты бы упал там. Есть те цари конкретные, которые Бог поразит для тебя. Аминь. И здесь тоже называется их по имени. Поэтому благодари Бога за это тоже. Поэтому мы будем благодарить Бога за все то, что Он делал. Мы уже благодарим Его за то, что Он есть. Сейчас поблагодари Его за то, что Он делал для тебя. Как Он тебя вывел из Египта, твоего Египта. Как Он тебя не позволил умереть в пустыне жизненной. И искушения, и проблемы, которые пришли на твою жизнь потом. И как Он победил эти все цари, разные проблемы, которые старались тебя отвести от Бога еще. Давайте будем благодарить Господа за это. Господь, я благодарю Тебя. Я благодарю Тебя, что Ты освободил меня от моего Египта. Я благодарю Тебя, что Египет полностью позади. Ты разрушил фараона, который держал меня. Ты освободил меня от бесов. Ты освободил меня от влияния нашества и властей. Я благодарю Тебе, что в настоящее время я не служу в плоти. Я не служу разуму. Я не служу желанию мира сего. Я благодарю Тебя, Господь, что Ты не разрешил меня тонуть в пустыне. Что Ты не оставил меня в пустыне одного. Ты избавил меня от всех искушений. Ты избавил меня от всех испытаний. Ты избавил меня от пустыни. Слава Тебе, Господь. Даю Тебе хвалу и благодарение. Принеси славу. Принесу славу, принеси благодарение за то, что Ты не позволил искушение одолеть меня. За то, что Ты победил царя курения, царя алкоголя, царя блуда, царя, но всех, которые встали на меня, восстали на меня. Ты избавил меня, Ты провел меня через них. Я благодарю Тебя, Господь, что Ты меня не дал утонуть в корабле нищеты, болезни. Слава Тебе, Господь, что Ты провел через эту ситуацию в жизни. Благодарю за конкретные чудеса, которые Ты делал для моей семьи, для моей жизни. Слава Тебе, Господь, за чудеса, которые Ты делал в моей личной жизни, в нашей церкви, за Голиафа, который Ты убивал для нас. Мы благодарим Тебя, Господь. Будь прославлен, Иисус. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал Аминь. Аминь. Аллилуйя. 25 стих говорит нам о том, что Он делает сейчас. И Он будет делать на будущее. Аминь. 23 стиха. Вспомнил нас в унижении нашем. Ты думаешь, что Бог тебя избавил от врагов твоих? 25 стих. Дает пищу всякой плоти. Дает. В настоящее время. Правда? Ты думаешь, что Бог тебе дает пищу? Ты не бомжей. Правда? Чем ты лучше, чем бомжи? Ты родился таким же образом, как они родились. Ты родился в той же стране, где они родились. Ты не стал бомжей. Ты стал христианином. Неужели Бог тебя не вспомнил? Ты говоришь, что у меня не чем кушать, у меня нету зарплаты, нету работы. Но ты не кушаешь из мусорника. Ты не спишь на улице. Неужели Он тебя не вспомнил? Поэтому, братья и сестры, сейчас мы будем благодарить Господа за то, что Он дает нам пищу. Пищу — это также обозначает все необходимое в жизни. Ты говоришь, что мне надо то, у меня пока Он мне еще не дал.
Хорошо. Подойди к нему, говорит: Господь, ты знаешь, что у меня то надо, ты знаешь, что у меня то надо. Я благодарю тебя, что ты мне дашь все равно. Я благодарю тебя, что ты знаешь, что это еще у меня не хватает, того не хватает. Я знаю, что ты не забил меня. Ты не оставил меня. И что ты сделаешь все это для меня. Я благодарю тебя, что ты это сделаешь. Слава тебе, слава тебе. Итак, сейчас мы переходим на третью стадию нашей молитвы благодарения. Сейчас вспомни все то, что окружает тебя, и благодари Бога за это все. И вспомни все, что ты ожидаешь от Него. Какие проблемы стоят перед тобой сейчас. И благодари Господа, что Он делает и все, и разрешает все. Давайте будем молиться. Господь, я благодарю Тебя. Я славлю Тебя, Господь, за мою настоящую жизнь. Благодарю Тебя за чудесную церковь, которую Ты мне поставил пастором. Я прошу Тебя, Господь, что Ты поднимаешь эту церковь дальше. Ты умножаешь нас. Ты даешь нам господство по всей земле. Я благодарю Тебя за это. Я благодарю Тебя за то, что Ты поднимаешь лидеров. Ты поднимаешь служителей отсюда. Я благодарю Тебя, Господь, что Ты поднимаешь другие церкви в этом городе. Ты созидаешь Твое царство. Я славлю Тебя, мой Бог. Благодарю Тебя за мою жизнь. За чудесную жену, которую Ты мне дал. Я благодарю Тебя, что Ты даешь нам детей вот-вот. Я благодарю Тебя за все то, что Ты даешь. Я благодарю Тебя, Господь, за все прекрасные люди, которые окружают меня. Я славлю Тебя, Господь. Я благодарю Тебя за все то, что Ты будешь делать для меня. Что Ты исцеляешь меня от всех моих недугов. Что Иисус Христос своими ранами пострадал за меня. Я благодарю Тебя, Господь, что ранами Его я исцелен. Слава Тебе. Благодарю Тебя, Господь, что Ты даешь мне пищу в свое время. Я не буду голодный. Я не сплю на улице. Я не ношу на пароходе. Слава Тебе, Господь. Я даю Тебе благодарение за все Твои чудные дела для меня. Слава Тебе, Господь. Прими славу за все чудеса, которые Ты готовишь для меня в этом месяце, в этом году, в 97-м году. Я благодарю Тебя, что я вхожу в этот год новыми победами, новыми прорывами.